что, всем здравствуйте, снова канал Заброшенный. Со мной от винта Виталик и Женек. Стритлайт, да. Сегодня у нас куча интересного будет. Сейчас вот идем залазить в первый объектик. На дворе осень, погода противная, но мы надеемся, для что вас, это на да, руку нам, прям потому очень что охрана, стараемся. скорее всего, не пойдет делать объект. Тут дожди, не дожди, слякоть, а мы хреначим, чтобы вам было интересно. Поэтому обязательно лайки, подписочки, ссылки на от винта Стритлайт будут в описании. Группы, инстаграмы, твиттеры, фейсбук, все, что есть у них, все будет. Все, всем до новых встреч. Там попали в очередной лагерь заброшенный. Библиотека, видеозал, радиозал. Радиоузел, я радио. Что-то мне кажется, там уже только узел, наверное, остался. Библиотека пустая. Библиотека, да. Тут уже фонари валяются. Ну да, плафон еще висит. Не, ну какие-то есть хернюшки. Но сами книжки, да, уже все. Да, на минус первый? А там был? Вот это уже поинтереснее. Смотрите. Соблюдайте правила дорожного движения. Макдональдс, смотри. Класс. Я не знаю, что это может быть. Нарафаминск комбинат. А, ну это типа в Наре, в центр. Путину лет 20. Это, короче, игротека. Заходим. Ну, в принципе, то, что осталось. Выход. Кто-то поломал. Ну, тут что-то еще осталось. Мультяжные картины. Вот так вот, игротека. В игротеке мы играем. И по мамам не скучаем, очень весело у нас, игротека просто класс. Нет. Относительно нет. Это был типа баскетбол. Бля, мы так увидели целый. Да. Дважды. Кстати, в этом же как раз. Вот это, вот от него, это хуйня какая-то. Вот здесь что-то слабо. О, здесь футбол. Футбол. Только мячика нет, но он довольно такой чуть-чуть целый. Так сказать, полностью. Да. Бля, заебись быть худым. Здесь куча кроватей. Доски. Здесь, короче, мы попадаем в очередной небольшой домик. Такой вот, в принципе, сохран остался. Кроватки, тумбочки, шкафы, стулья. Вот. При пожаре звонить 901. Ну такой. Что-то есть. А смотри, какие маленькие кроватки прям для младенцев. Смотри, сколько маленьких кроваток прям для младенцев. Да, что-то типа яселек. Вот здесь уже побольше. Дать постарше. Здесь опять малыши. Малыши и взрослые. Куча матрасов. Здесь что? Здесь. Выйдем туда, посмотрим здесь. Матрасы. Ну, здесь тоже просто кровати.
кровати. Высота, но зато целые плафоны. Маленькая кроватка, вынесенная дверь, батареи спилены, тут поломано. Вот здесь, короче, мы в клуб попали. Такой уже пошапленный, но что-то имеется. Это картина. В принципе, вот так вот. Идем дальше. Короче, мы в зал зашли, тренажерный спортзал. Кто знает эту козу? Напишите потом в комментариях. Плафоны цел. Бля, на удивление не расхерачены. Но ты его еще не видел, когда он не было. Но все равно я обычно было. Не, ну знаешь, заклад не так плохо. Ни хрена не едет. Два даже тренажера получается. Беговая дорожка, походу. Здесь вот что-то еще такое. Инструкция. Ну, короче, как-то так. Идем дальше. Сохранились, однако. Хоть они однотипные, но прикольные. Еще сохраненские такие. Сейчас посмотрим, что внутри. О, зеркальце. Кровати все разобраны, плафон целый, батареи нет. А тут видеть нечего, что, блин, весь же эти не железные кровати. Туда я не хочу. Санузел. Это что за хрень какая-то? А наверху сейчас... Вот такие же кровати с матрасов. И так они во всех ходят. Заметь. Их видео обычно очень быстро. Там все задержится, по-моему. Туда-сюда. Пойдем налево. Мальчик налево, девочки направо. Ну понятно, короче, то же самое. Но на удивление, что оно еще не сгнило. Столовый. Срет кто-то? Хрена себе. Хуя себе. Кто-то срет. Столовая. Там открыто. И тут, наверное, открыто. Ну, конечно, открыто. Ну да, такое поебанное. Много фотографий. Просили, вот я потихонечку. Потом в комментариях напишите. Сейчас нормально все успеваете видеть. Как говорили, я быстро вас же. Не успеваете посмотреть. Исправляемся. Так, здесь что у нас? Ну, картиночки пошли. Картиночки отснимем. Чуть-чуть, да? Медведь. Я так прям чуть по чуть их сниму. Видно было. Ай, солнышком. Котяра. Кот в сапогах. Там говорят, все выпилили уже. Значит, ничего интересного. Картиночки. Чистая посуда, грязная посуда. Смотрите, картинок прям до хрена, конечно. Вот. Пейзаж остался. Вот ради пейзажа вот и нужно было в нее зайти. А мы идем в следующий лагерь. Короче, зашли на склад. Такие вот фарфоровые, вернее, господи, не помню, как правильно называется, короче, посуда. Кружки, тарелки. Блядь, какие-то детские прям. Бутсы детские.
форма, возможно. Разные кружечки. Куча бутс, блять. Бутс, вот. Раковин. Чё только нет. Плафоны какие-то, блядь. Мусорные баки, походу. Так. Посмотрим, что там еще. А здесь что? Лопаты, ёпта. Детские одежки. Это картинки. О, противогазы. Детский, заметь, размер какой. А, это как и кроватки. Блин, это хрена их здесь. Я крайний раз помню, это было в Акулу столько их, но там они потом их все поджигали. Там белье стоит. Ой, интересно. Короче, в домик. А тут вагоночка. Нихуя. Сапоги, одежка. Центр, вернее голова дневная или нет, или полноценный центр. Диванчик. Телевизор Сонька. Телефон. Адики. Диски. Сковородка. Плитка была. Нет, интересно. Нету. Ковшик. Ой, половник, Ты говоришь, сори. в сортир не заходи, там высота, если вниз дырка и... Басик. Басик, сауна. Охренеть. Даже печечка осталась. Так, это, короче, были мы в таком домике. А теперь мы пойдем вот в такую. Избушка на курьих ножках. Из сруба. Довольно... Закрыт? Он заделан что? Ну, ничего себе. Смотри, здесь сигналка, но она не рабочая. А он заколочен даже, по-моему, нет? А, нет, просто закрыт. Еще зимой жили, скорее. Ну, возможно, да, чтобы тепло было. Такой, да, кровать прикольный. А, прям как будто топили, блядь. Слушай, да. Прям такой за... А, вот из-за чего. От елочки, да. Вот здесь Новый год просто отмечал. Да. Сталкерская хата. Ага. Возможно и так. Возможно. Куча соусов каких-то осталось. Отопление было, отопления нет. О, смотри, закусал. Звоним Карине. Звони Карине. Что Охренеть. там, маленький, блядь? А где выше лестница? Да, сейчас найдем. Я так думаю. Еще других, через другие входы. А, лестница вот она. Здесь даже, слышь, что, разводку делали труб. Тут даже разводку труб делали. Но, походу, не доделали. Бля, ну прикольно, вагоночка так. Сигареты я укурить. А, смотри, какие. Туфельки, бля. А он выше еще есть. Да, тут же третий еще этаж. Там что? Сортир. Бля, вот здесь нихера комнат. Минимум 4. Смотри, новая разводка проводов. И даже этот, трубы, видишь, разводили, смотри. Очень медь, кстати. Вы даже не видели. Пожарная сигналка. Ну это типа как гостевой домик, наверное, был. Ну как разводок, это не похоже на лагерь вообще. Возможно, и переделали его под это. Блин, матрасы обалденные, мне домой нужен матрас. Как испущено, блядь. Ага. Девушка ебала. На дорожке постель лучше, чем у тебя дома, блядь. Давайте жить дружно. Ну такой мотоциклет. Есть
есть что пофоткать. Я говорю, вот такой плакат характерен для Конецкого лагеря, скажи мне. Такой у нас приемничек. Вот так вот ставилось, вот так вот нажимался пуск, и оно пело. Смотри, здесь такой шедевр. Короче, зашли в следующий домик. Вот так он выглядит. Ух ты, полы здесь, конечно, жесткие. Но ради вас мы готовы аккуратненько пройти, чтобы не свалились. А Виталик цвет думает есть. Говорит, а вдруг заплатили? Калейдоскоп больших городов. Охренеть, ни хрена не понятно. Короче, как-то так. Еще комнатка. Типа мастерской, лампочки, возможно, даже живые. Не знаю, сложно увидеть, они затемненные. Обувь, галоши, плакатики, что-то еще тут. Какой-то инструмент небольшой, автоматы. Ну, короче, тут все раздербанили. Огнетушитель. Идем дальше. Вот тут цвинта гуляют, снимают. Тоже немного территорию вам подснять. Этим вот Цветы, кстати. руинам, а тут, блядь, бильярдный стол. Охренеть. Ну понятно, что ему хана, но факт в том, что он стоит. И не только он. Слушай, тут фотка не этого места. Не знаю. Может быть. Нет. Может быть, нет. Вполне возможно. Бильярдный стол стоит, просто стоит. В таком тлее неожиданно. Но он сам как бы уже в тлен превращается, но фактом он стоит, его никто не спиздил. Ну такое. Относительно уже хорошо ее раздербанили. Хуя себе. И не относительно, ее охуеть как раздербанили. Йо. Цвет гламурный, розовенький, ёпти мать. А мне кажется, именно раздербанили. Может, кто-то шел. Очень настойчиво. Ну здесь этот курятник был. Да, вот оно, помет. Помещение, не знаю, будет вам видно, нет. А вот такие вот картиночки. Только аккуратно, там полы такие. Относительно. Ух ты, нихуя ты. Блять. Половина кольца. Закрыл, стой. Блять. Блять, вот надо было, да, дебилам каким-то, блядь, пополам разъебать. Нихуя мы попали. Это круче куба, блядь. Это музей, что ли? А я нет, это ракета. Так, давайте мы в одном месте и все стоять не будем. Давай. Идем по этому полу, блядь. Здесь куча костюмов. Да. Там дальше еще. Вот. Ракета. Короче, заходим в какое-то еще помещение. Есть там что-нибудь? Медпункт. Пару этих. Ага. Огнетушитель. Халявные витамины. О, здесь есть аптечка. Как выглядит. И халявные витамины. Аптечка ракета.
Средство от клещей, шприц энергетик. О, эти костыли, я знаю, они на военной части валялись тогда, их много-много-много штук. Вот это, короче, одна из комнат. Куча тумбочек, стульев, кроватей, стол от пинг-понга, матрасы и так далее. И там. Кто скажет, что это за хрень? Ультрасоник небуляйзер. Клетка попугая. Телефон и доллар ракета. Ага, столовый изолятор. Паласы. Ну да, печка чиповальная была. Ну да, стульчик, спали тут. Что на шкафу? Шапочка. Еще одна шапочка. Нахуй библиотеку смотрим. Печку разобрали, блядь. Баня, блядь. Все по алфавиту, библиотеки отдельно нет. 19 вот около 16 около клуба. Это что? Библиотека. А мы к ней даже не подходили. Мы не подходили. А, Надо идти. Мы шли вот сюда вышли. Это за... А, подождите. 4 это баня прачечная, а 20-й и 24-е. Вот склад, 20-й, 11-12 это дом персонала, 49-й это сборный разборный бассейн. Да, мы тут не были банально. Надо пойти. Что ты хочешь? Сохранение. Шкафчик спиздить. Нет, я хотел на английском. Туда надо пойти, блядь. Да, ну в любом случае ты в бассейн хотел, блядь. Ну это точно чиповальная. Батареи не было, кстати. Быть прям все пиздал, ночь нахуй. Прям, блядь, Там палас или ковер, как оно правильно, я уж не помню. Пиздатый попугай. все, прям, блядь, да, было снимело. Ну, сука, библиотеку надо смотреть сюда. Такой потолочек. Сколько это там? Да, вот это пиздатая хуйня, кстати. 850 лет в Москве. Ну, я же говорю. Его прям аж светится. Доктор Апи, что-то непонятное, Пилилкин. Апилилкин. С этой стороны. Русская ярмарка. Блять, как этот потолок весь. А вот. Творчество юных. 2006. Короче, мы чуть не похерили одно здание, не зашли. В итоге решили зайти. Вот такой аппарат, и смотрите, 1, 2, 3 Дэнди. Вы представляете, народ, что бывает? Тут диски, MP3, мышки, джойстик, картридж, еще мышки. Короче, тут прям Это не библиотека. интересненько так. Это именно игровая. Библиотека, наверное, Да, это именно комнатка была игровая. Короче, зашли в крайние. А это что-то. Скалит. Часы с сердечком. Ну так-то да. Директор, ну пошел ты нахуй, директор. Часы, блядь, здесь вообще выбирают. Я видел, я их, да, я их и положил. Я их. Опять же, мы все равно не во всю часть дома попали. А хотя... Нет, я думаю, во всю. Первый срок вон там не нужно. Ну я. Помада, телевизор, какая-то тетрадка. Какая-то календарь 19-го года висит.
20-го он даже есть. Нихуя. Такой хоп-хоп-хоп. Видеотека. Ну, сотку не попали. Кассеты, видео. Значит, зайти, Вот здесь какая-то штука. Непонятно, что она делала. Спидермен. А что она делала-то, блядь? Хуй поймешь. Что она делала. Короче, пока ходили, тут бильярдные шары нашли. Бильярдный стол был и бильярдные шары. Всякая хрень. Ну, тут какой-то тоже то ли футбол был. Понятное дело. Ракетки. Ой, мини-бильярд. О, аудиокассеты, золотое кольцо. Это кто? Хит. Хит. Стопудовый. Ёпт. Диск, перчатка, рукав гибкий. Вот мини-бильярд, короче. Здесь уже помойка, да. Люстрочка. Картиночка. Прикольно.